Я хочу сказать пару слов о том, как я познакомился с нашим э, владыком Федором. Это было э, больше пяти лет назад. Тогда еще не было этого прекрасного храма, который здесь находится, в котором мы сейчас находимся. Э, это была небольшая комната каплицы, и я там встречался с э, батюшкой Владимиром. И в один из дней отец Владимир сказал, что с нами хочет познакомиться, к нам хочет прийти владыка, а в автопор еще архимандрит. И я немножко родил, для меня это было как-то совершенно удивительно, что такой человек с такой занятостью каждый день у него распределен по минутам и хочет посетить нас. И когда я шел туда, я не знал, как я буду говорить, что, как вообще нет, это будет происходить. Зашел в эту комнату, и буквально после первых минут нашего разговора я почувствовал, вся область пропала. То есть было такое ощущение, что я разговаривал с родным человеком, которого я знаю всю жизнь. Вот. С тех пор, прошло уже пять лет, более пяти лет потому что он участвовал при буквально всех этапах построения храма милости Божией здесь был и митрополит сия Украины тоже наш Владимир Это в моей жизни этот человек сыграл колоссальную роль с одной стороны судьба очень тяжелая а с другой стороны вот если бы так не случилось то я бы не имел такого счастье познакомиться с нашим Владыкой. Я ему очень благодарен за спасибо вам Владыка за то, что есть и дай Бог вам сил, здоровья. Я считаю, что это удивительный островок. Храм удивительный островок для нас, для людей с такими сложными и непростыми судьбами, чтобы здесь немножечко как-то почувствовать себя, почувствовать себя вольными душой, Андрей, вы были одним из тех ребят и до того момента, пока здесь был храм. Вот вы можете рассказать ваши переживания и как храм повлиял на вас и всех, кто здесь вот, пребывает, несет свой долг службы, как это влияет на их жизнь? Вот, вы знаете, вот как раз вот это непосредственно связано с моей первой встречей с Владыкой еще более пяти лет назад. После этого, вот не знаю откуда, возникла мысль, что здесь, на территории, должен возникнуть храм. И немалую роль, основную роль в этом сыграл, конечно, наш Владыка. И, естественно, и администрация. Она всячески этому способствовала и ребята которые здесь находятся православные они помогали и все все как каждый чем чем мог своими силами так потихоньку потихоньку и был построен храм Я может вы что-то еще с вами хотите сказать многие лета здоровья всего самого доброго и светлого. И сказать спасибо вам. Мы вам блага... благодарим вас, Владыка, от лица всех, что вы есть. Низкий вам поклон. Ванька, я знаю, что ты уже в этом храме, как бы взял участь у когда он уже был построен. Причем принимаешь ты в нем наиболее активную участие, че бы ты... Розказати нам трошки, як, ну, коли ти сюди попав, як ти восприйняв те, що тут є храм. Я б заяву, я в перший раз я знав, що є служба uh -huh. цей храм. Ти почав згоджувати людей. Служба проводиться почала. Ти сьогодні Так само, службу проводив. І от коли ти дізнався, коли побував на тій першій службі щось в душі загорілось, да? да я постійно дав, як почав ходити. Після того кожен раз, да, так? Да? Так, да. коли да, він підстав, заяву постійно. І сьогодні ти, я знаю, приймаєш тут, як я вже сказав, найактивнішу участь в тому плані, що ти допомагаєш батюшки, в алтарі, да? Да, Так. можеш розказати, як? які переживання тебе хопили. Говорить, що доходити в алтарі, три рази мені похвалили. Угу. Дали дзвонити. Ти теж дзвониш. Да, так, і дзвонять наразі. Поляну. Церкві то не де да, десь суддя. Тобто ти вбираєш ломпади посвідчення. Да, все, я мав порядок. До порядку тут. Так. Виносиш свічки на службі. Кадиво розпалюється. Що, кадиво розпалюється. Все, як я продаю, я все устав Як все маю подавати і А не пробував читати на клірусі? Та я знаю. Я знову. — відкривати звором. Помагаєш? Да, Вталя. Ванька, я знаю, що недавно ваш, вашу установу посідли такі великі святині, як частиця животворящого дерева Господнього і мощі Константіна і Єлене. І ти нам допомагав, коли ми обходили із цими святинями всі кімнати в цій установі, то ти нам допомагав. І я був такий здивований, як ти почав співати такі з унікальні молитви. Багато наших прихожан в храмах навіть. Які ходять, вони не знають на пам'ять, то що ти там співав. І я так поразився, і потім, дав від конвоя, чи як вони сказали мені, що ну, наш Ванька сказав, що він хоче в семінарію поступати після того, як звідси вийде. Це правда чи ні? Я говорив, я говорив там для довічі, мені задав там один Василь випрос. Чи ж я в, да, в семінарі поступати після всього. просто на места пропавления Я ему задал, я ему ответил, да, я ему ответил на вопрос, я ему сказал, да, я, я Я много чего знаю без книжки. Я говорю, бить, я сам буду, я спеваю, я его не убираю, я сам буду, я сейчас я спеваю. И мне не подходят, и говорят, я сюда я, я, я не зашел в штаб, в штаб, в, в коли не заходил через камеру. я сам был в штаб. хотел бы уважать его декупцию Феодору, многое а лето, ангела хранителя. Нехай Господь обеляет его всякой беды, всякой напасти. Нехай Господь его обеляет всякой беды. Спасибо, Господи, Владыка.